По про внесення змін до штатного розпису КНВЗ е Ясоса садок Вербиченка та КНВЗ садок каска доповідає е юрист Іоанна Валерія, яка до Дома міської ради звернулися комунальні дошкільної навчально-виховні заклади ясу садок Горбиченка та Яс-Садок Каска з проханням Відповідні зміни до штатного розпису даних закладів у зв'язку з тим, що на літній період працівники, вихователі відбувають у відпустки та для того, щоб зняти напруження з вихователів, які залишаються, можуть ввести додаткові посади, додаткові штатні одиниці вихователя та помічника вихователя. Тому о, рішення, данным рішенням, даним рішенням вводяться тимчасово на срок з 1.07.16 до 1.09.16 додатково півтори штатної одиниці вихователя та одна штатна одиниця помощника вихователя в, о, я, в садку Вербиченка та в садку Казка. Ну, ми уже, забігаємо вперед. скажем о том, что бюджетные вопросы, Алина Аркадьевна будет докладывать, выделяем э, дополнительные средства для того, чтобы подменные воспитатели, которые, к сожалению, нет на сегодняшний день в э, детских садах, чтобы имели возможность два месяца отработать, и тем самым по э, одной группе будет э, дополнительно работать в одном и во втором детском саду, что позволит снять напряжение, нагрузку с тех, кто остается, как уже сказала Валерия, работать, и снять напряжение в обществе, поскольку родители, конечно, озабочены тем, что они не могут оставить ребенка в детском саду и заняться своими обязанностями зарабатывания детей. у нас город специфика такова, в летнее время большинство людей находят себе работу на кровных учреждениях, не могут обеспечить оздоравливание детей именно в летний период. И, позволить себе отпуск взять в летнее время. Поэтому, конечно же, имеет место пересмотреть штатное расписание. Вопросы, пожалуйста, у депутатов Нет вопросов. Если нет вопросов, тогда ставим на голосование. И, я думаю, здесь и дополнений не будет. Если вы не возражаете, сразу в целом ставим на голосование. Кто за то, чтобы за данный проект решения? Валерия вычитала внести временные штатные единицы в 1 и второй на два месяца, а затем уже скажем, какие это финансовые затраты. Пожалуйста, кто за данный проект решения? Кто против? Кто воздержался? Принято единогласно. Пожалуйста, четвертый вопрос.